Зміни на величиності з 1 грудня, саме у цей день щороку працівники прокуратури відзначають своє професійне свято. Відредагований закон став для них подарунком. Зізнавалися у Лозівській. За традицією з професійним святом працівників прокуратури привітало керівництво міста і району. Лозівський міський голова Сергій Степанов щиросердно привітав правоохоронців, у яких верховенство закону і права є головним постулатом у роботі. Хочу вас поблагодарити. за ту колоссальную работу, за те отношения в городе, которые мы с вами строим. Те отношения, которые сегодня нам позволяют говорить о том, что мы свой город развиваем. Вы основной координатор правоохранительных действий в городе, в стране. Поэтому то, что мы с вами делаем, это нужно для социально-экономического развития нашего города, для настроения социального в нашем городе, ну и, естественно, для объективной ситуации, которая скажем так, имеет сложность в нашей стране. Идите всегда на работу с улыбкой, с теплом, дай Бог, чтобы вы возвращались домой здоровыми, полны уверенности в том, что завтра настанет день, который скажет нам о том, что наши дети могут продолжить наше дело и в нашем городе будет жить всегда прекрасно. С праздником, дорогие коллеги! Спасибо. Спасибо. Кращих працівників прокуратури було нагороджено почесними грамотами і преміями. Ваша мудрость, ваше жлання допомагає по вашій роботі, нашому вам добре пожелання. Сьівський міжрайонний прокурор Олексій Горбік зазначив, що новий кримінально-процесуальний кодекс і відкоригований закон про прокуратуру стали подарунком до їхнього професійного свята. Праздник зустрічаємо дуже замечательно, тому що нам празднику подарили про прокуратурі і новий уголовно процесуальний кодекс. Вітя всі Законы направлены только на улучшение и положение и защиту прав гражданина, государства. Более регламентированно, четко выписаны права и обязанности правоохранительных органов. Это действительно такой переломный момент в стране. Меняется у нас правозахисная система вся. Нам повезло работать в это время историческое.